Привет, это мой первый влог, и начну я с путешествия в Стамбул. Пройди со мной по улочкам, музеям и кафе, и узнай, сколько это все стоит. Погнали! Начинаю с подъема в 5, и это очень тяжело дается. С собой я беру рюкзак, одежду для сна, подушки, чтобы можно было поспать в самолете, немного перекуса, косметичку, штатив, сумку, и теперь это все складываю. Тут я решила взять теплую кофту на всякий случай. Хоть встала я и с запасом для того, чтобы было время на подсъем каких-то кадров, я поняла то, что я не успеваю больше снимать, я уже очень много времени на это потратила, и время, которое остается, нужно именно потратить на сбор и сразу же выходить. По ощущениям, как будто бы город вымер, на улице просто никого, только мы, которые идут к автобусной станции. Примерно половину пути нас сопровождал местный песик. Мы дошли до автовокзала, там есть местная столовка, уже потихонечку собираются люди. Вот автобус, на котором мы поедем. В автобус мы сели самые первые. Пошли до отправления взглянуть на ту столовую, по факту ничего необычного, столовая и горку сувениров. На автобусе мы выдвигаемся из города Фетхие в аэропорт Даламан. Так выглядят лиры. Стоимость проезда на двоих 120 лир, а по времени ехать часа полтора. 8:18. Доехали в аэропорт. Кстати, красиво. Зашли в аэропорт. Оттуда мы ехали. Туда мы пойдем на посадку. Летели мы по маршруту Даламан-Стамбул. Время в полете часа полтора, компания Turkish Airlines. По стоимости на двоих в обе стороны это 3600 лир. Была удивлена, что при таком коротком перелете нас начали кормить. Там на выбор можно было выбрать чай, айран или сок. Тебе дают бутерброд, в котором есть помидорка, сыр и булка с двух сторон. По мне, так очень приятное дополнение к полету. По погоде было ощущение, что мы приземлились не в Стамбуле, а в Питере. Аэропорт просто огромный. Мы сразу же пошли искать выход к автобусам до города. Немного про логистику. Когда ты выходишь на улицу, ты первым делом видишь кучу таксистов и не понимаешь, как тебе добраться именно до автобусов. Для этого нужно спуститься на один этаж вниз на лифте и идти по указателям. То есть, если смотреть с нашего ракурса, то мы пошли в правую сторону, и там уже стояли друг за другом автобусы. При этом билеты можно купить и в кассе, и у водителя при посадке. Ехали мы на 16-м автобусе до площади Таксим. По стоимости на двоих это 134 лиры, а по времени около часа без пробок. Тут еще раз словила дежавю по Питеру, не считая постоянно попадающихся людей после пересадок волос. От места остановки автобуса до площади Таксим мы дошли достаточно быстро. И так как до заселения у нас оставалось достаточно много времени, мы решили побродить по округе и посмотреть окрестности. Первое впечатление – это огромное количество склонов и подъемов. То есть, в принципе, я до этого жила в Питере, и там постоянно равнина. Где я живу в городе в Турции, Фетхие, там тоже достаточно ровно, и получается, что здесь ты приходишь, и постоянно нужно спускаться, подниматься. Ты очень сильно от этого устаешь, но при этом и очень быстро привыкаешь. То есть на следующий день это уже, в принципе, не вызывает никаких проблем. Также коты. В Турции котами, конечно, никого не удивить, но меня поразило количество домов для котов. То есть видно то, что целенаправленно от города выделяются деньги, которые идут на создание домиков для котов, и при этом также сами жильцы прикладывают свою руку к этому. Про застройку домов и говорить не приходится, вы сами все на кадрах видите. То, что там просто понапихали, что было рядом, скомпоновали, и сойдет так. И узкие улочки, то есть даже по кадрам видно то, что тут либо нужно сначала пропускать человека, потом проезжать, либо наоборот, то есть ты просто не можешь даже по ширине этой улицы разойтись нормально. Постепенно подошло время к заселению, и мы решили уже идти в сторону апартаментов. Они находятся недалеко от улицы Истикляль, и мы их сняли на Airbnb. Снаружи здание выглядит очень прилично по сравнению с тем, что вокруг. Входишь ты по кодовому замку, который тебе заранее скидывают, попадаешь сразу же в узкое пространство, где можно надеть бахилы, посмотреться перед выходом, и идешь по лестнице, которая закручивается наверх. Мы жили на 3-м этаже. Мини-обзор. В
принципе, вы сейчас сами видите все, что тут есть. Из плюсов тут есть микроволновка, потому что для Турции микроволновка это вообще что-то несвойственное. Также нам оставили бутылочку воды, и там был мини-набор типа чай, кофе растворимый, вот такое вот все. Все остальное вы уже видите на кадрах. В принципе, для жилья все есть, учитывая то, что мы заранее понимали, что мы тут будем только ночевать и все остальное время где-то гулять вообще гуд. Все чистенько, да, немного покоцано, пошарпано, потому что мы сами понимаем то, что это близко к центру, здесь постоянно снимают, то есть постоянный поток людей. И да, тут не студия, а есть еще одна дополнительная комната, где можно поспать, и окна выходят во двор. Потому что с другой стороны, где мы обычно спали все дни, было достаточно шумно, и мы даже закрывали окна на ночь, включали кондиционер, открывали окно в этой второй комнате и оставляли дверь открытой для того, чтобы была циркуляция воздуха. Ну, в принципе, сами по себе моржи, то есть мы постоянно спим с открытыми окнами и с включенным кондиционером на холод. Это вид, когда выходишь из квартиры, и вот эта вот деревянная дощечка, под ней ты, когда поднимаешься, можешь взять ключи от своих апартаментов. Квартиру мы сняли на 3 ночи, по цене обошлось 3500 лир. Тут, кстати, при входе стоят бахилы, потому что их можно было выкинуть, видимо, из-за того, что в Турции вообще принято на пороге раздеваться, то есть даже к нам, когда кто-то приходил, газ менять или что-то такое, они даже в дом не заходят, они перед тем, как зайти в квартиру, они вот на общем месте оставляют обувь. Еще из непривычного в Турции все двери открываются на себя, хотя по правилам безопасности пожарной в России мы привыкли, что нужно их открывать всегда от себя. Я вот за полгода вообще не могу к этому привыкнуть. Так как мы уже проголодались, решили выдвинуться на поиски еды. Обычно кафешки мы выбираем по рейтингу в Google картах, то есть мы смотрим то, что находится достаточно близко к нам, чтобы мы примерно любили такую кухню, и дальше уже смотрим отзывы и рейтинг. Если все это сочетается, то мы идем в это место. Но дойдя до ближайших, мы поняли, что они все забиты, и тогда уже решили идти подальше, минут 15, но в место с хорошими отзывами от местных. Мы остановили свой выбор на курице, взяли 2 порции с курицей, айран и чай. Еда вкусная, но без эффекта вау. По цене мы за все отдали 140 лир. Тут, кстати, человек просто припарковал тачку, вышел, и за него там очередь образовалась. Они просто ждут. Теперь потопаем в Галатскую башню. Вход на одного человека стоит 175 лир. Если у вас есть ВНЖ, вы можете себе скачать специальное приложение и в нем сделать подписку на Musicard Plus. Она доступна гражданам Турции и стоит 60 лир на год. По ней мы прошли в Галатскую башню бесплатно, и это можно делать неоднократно, то есть мы ходили раза 3 в нее, и на всех следующих музеях мы сэкономили кругленькую сумму. Итак, в саму башню вы поднимаетесь на лифте. Хоть нам не очень повезло с погодой, но мы все равно смогли насладиться видами и небольшим количеством туристов. Тут также есть смотровые бинокли с видом на самые главные достопримечательности, город и Босфор. А выше на открытой смотровой играет музыка. И сделали немного фоток. А вот вниз вы спускаетесь пешком по лестнице. Первое, с чем можно ознакомиться, это миниатюра Стамбула. И да, как вы могли заметить, здание отреставрировано. Но что мне понравилось, то что они не все закрыли под штукатурку, а оставили какие-то участки нетронутыми. И ты можешь хотя бы примерно представить, как это выглядело в оригинале, или, например, даже найти какие-то старые надписи. На каждом этаже объем и тематика выставки меняется. Любителям истории однозначно есть над чем позалипать. Если это ваша тема, то советую сначала изучить историю этой башни или взять себе аудиогид при покупке. Мне очень понравилась часть выставки с картинами, так как ты сразу же можешь окунуться в город и посмотреть, как раньше выглядели дома и их жители. Тут даже можно потрогать руками реплики астрономических инструментов из отоманского периода. Сразу вспомнила, как делала планисферу на уроках астрономии, и она у меня даже до сих пор дома лежит. Лестничные проемы тут узкие, и если вы при этом ростом выше 170, то большая вероятность головой задеть потолок. И судя по количеству людей, лучше сюда идти пораньше, потому что потом прям какое-то нереальное количество народу набегает. Дальше мы отправились на поиски кофе. Принцип выбора такой же. Смотрим отзывы. Долго искать не пришлось, буквально пару минут от Галатской башни, и мы нашли хорошее место. Во время поездок я люблю брать кофе с топпингами, но в Турции это всегда что-то гипертрофированное, то есть по ощущениям, как будто у тебя там 4-я порция этого сиропа и чересчур сладко. Но если вы пьете кофе с сахаром, то вам зайдет. Дальше мы отправились к ретро-трамвайчику на улице Истикляль. Он уже давно стал одним из символов Стамбула. Вокруг него всегда полно туристов, которые хотят на нем покататься и сфотографироваться, но и также много местных.
Причем улица Истекляль с 90-х годов считается пешеходной, и трамвай – это единственное средство передвижения, которое разрешено на ней. Также местные периодически цепляются за трамвай снаружи и катаются зайцами. Дальше мы отправились гулять по улице Истекляль, но об этом уже в другом видео. Понравилось? Тогда ставь лайк, подписывайся и приходи снова.